И всем привет, с вами я, Дароу, и сегодня будем играть в игру Little Inferno. Поехали! Вот, мы уже здесь. Прикоснитесь и удерживайте любое место, чтобы разжечь огонь. Ого! Ой, я сжег это случайно. Ну, ладно. Правила. Кому они нужны? Письмо. Поздравляем! За годы покупкой нового камина Little Inferno. Мы с любовью создаем каждый камин, чтобы согреть ваш дом и ваше сердце. Оставайтесь в тепле. С любовью, мисс Нэнси. Ну ладно, сожжем это, чтобы было тепло. Ой, еще письмо. Боже мой! Вы уже сожгли все свои вещи? Ничего страшного. Вы всегда можете купить больше. С вашим новым каталогом. С любовью, мисс Нэнси. Вы получили каталог. Трубочист. Во. Я знаю, что здесь можно... Вот. Давайте картину. Кукурузу. И кубики. Еще это сожжем одновременно. Но мы ничего не выполнили. Ладно. Давайте заберем. Тут еще есть банковская карта. Ну, кредитка. Магнит. Иду. О, вы просто отлично справляетесь. Но не волнуйтесь. Ваше Little Inferno не похоже на другие игры. Здесь нет никаких очков. Здесь нет никаких результатов. Нет заданий на время. Просто разожгите славный огонь. И грейтесь в свете развлекательного продукта высокоотчетности. Но нельзя заниматься этим бесконечно. Конец неизбежен. Оставайтесь в тепле, мисс Нэнси. Привет. Есть кто-нибудь? Мы не знаем, знакомы? Но я подумал, что все-таки скажу вам. На улице так холодно. Я уютно устроюсь перед камином Little Inferno Entertainment. Здесь так славно, что я могла бы остаться здесь навсегда, как жук в манке. То есть в банке, под сахарного в кулеше. Это по скрипту, это для вас. Чья-то фотография. Я, кажется, ладно, сожгем вот это вот. И письмо заодно. Деньги! Ой-ой. Деньги. Ну ладно, тепло. Опять не туда нажимаю. Мне кажется, что нам надо плакать и фотографию сжечь.
Что-то ничего не написано. Ладно. Батарейки. О, пират. А там что было? Пират на велике. Ну, это понятно. Надо будет купить велик и пирата. А, и одну батарею. О, кто-то пишет. Батарейки. О. Привет, это снова я. Пахнет так, как будто что-то горит. Вы тоже купили камин Little Inferno? Похоже, что сейчас он есть у каждого. У всех моих знакомых есть такие. И у всех, кого я не знаю, тоже они есть. Здесь предметы очень весело, но будьте осторожны. В инструкции говорила, что есть кое-что опаснее огня. Но я ее сожгу. Ну что мы никогда не узнаем. Ваша новая подруга — сахарная пухляша. Вот так вот купили камин и познакомились с какой-то сахарной пухляшой. О! Купаем. Так, я вижу кредиторы. Это по любасу. Надо будет кредитная карточка, еще что-то. Ладно. Или кейс пират есть. Комбо. Пират на велике. Чьё-то комбо. Весенняя пора. Поколение. Кредиторы. Вечер кино. Кукуруза и телевизор. Ой. Мне кажется, нам надо фотографии О, собака. И я собираюсь... Ой, пройти ее полностью. Так, были технические неполадки. Извиняюсь. Письмо. Это снова я, ха-ха! Я уже сожгла все свои вещи. Пришлите мне что-нибудь. Мне нужно больше светлячков. Перетащи это, прежде. Ок, спасибо. Вовремя, блин, сказала. Сейчас вот это сожгем все. Ну, фотографию тоже. Нет, видимо. Я могу жить? Нет. Ладно, давай купим светлячков. Сейчас приедет. Ладно. Все. Письмо отправили. Выкупим автобус. Не, я не хочу. О, наверное, опять она. О, спасибо за моих снова светлячков. Каждый из них был как маленькое желание. Я отпустил их на волю, чтобы посмотреть, куда они полетят. Но они все сгорели. Мы знали, что они не будут жить вечно. Ой, у меня для вас кое-что есть. Оно во вложении.
Просто переверните письмо. Переверните его. Переверните снова. Ок, вот оно. Это вам. Бумажное сердце. Что? Литл Инферно полный секретов? Я только что нашла такой. Не волнуйтесь, я не скажу вам. Это стало бы спойлером. Но он правда классный. Ладно, просто нарисую тут кое-что. Я скажу вам, что нельзя сжигать эти две вещи. Ха-ха-ха. А есть еще больше комбинаций, чем можно перечислить. Любовью сахарная куляша. Так, мы поняли, что это было комбо. Нам нужно пакет семян и будильник. Автобусик 12. Раз, два, три. Потом выполним банк игры, чтобы выполнить. Ой, паучки. Комбо. Весенняя пора. Это было что-то с чем-то. Ладно, берем это. Выполняем еще одно комбо. Чье-то комбо ехать. Мне интересно чуть-чуть. Так, пусть здесь лежит кукурузина. Опять кто-то пишет. Оперативная сводка погоды. Это будет еще один холодный день, друзья. Снег валит. Снег валит быстрее и быстрее. Каждый день холоднее предыдущего. Это не может длиться вечно. Хе-хе. Разведите уютный огонь и оставайтесь в тепле, друзья. Хе-хе. Репортаж с метеозонда. Над дымовыми трубами. Над городом. Синоптик. Да, все. Подходящий голос выбрать. Нет! Опять кукурузу покупать. И автобус. Ставим. Это все сжигаем. Комбо вечер. Комбо поколение. В смысле поколение? Карточка и батарея. Я не знаю, поколение. Кстати, если вы знаете какие-то комбо, пишите в комментариях, чтоб я их делал вместе с вами. Нет? Не то комбо. Мореход. Я хочу чье-то комбо выполнить. Ну ладно, на этом будем уже заканчивать. И так уже 14 минут. Ну, с вами был я, Дэрил. Всем до скорых встреч и пока-пока.